сочинение задают. На тему, кем я хочу стать в будущем. Я вот шла сейчас из школы и думала, а есть ли у них мечта? А вот я мечтаю. А потому что вы никогда не слушали. А теперь слушайте. Мы любим джаз. Для нас музыка – это все. Мы любим всякую музыку, но не симфоническую. Мы любим такую, которую негр на золотом саксофоне играл. Андрюха, ты молодой, у тебя все впереди. Здесь, в ДК, есть такая студия. Я все прошляпила, а тебя ждет необыкновенная судьба. Вы даже себе не представляете, какие у вашего сына низкие способности. Он до сих пор не выучил таблицу умножения, а чаще пишет с буквой «Я». Думаете, что жижи чаща выучил и великим ученым станешь? Нет, нет и нет. А сейчас ему срочно нужен репетитор. Да не хочу я никакого репетитора. Мало ли что ты хочешь. Владимир Иванович, вы должны с ним позаниматься, иначе я оставлю его на второй год. И кем ты хочешь быть? Джазовым певцом. Это несерьезно. Ты посмотри, что у тебя творится с каллиграфией. У тебя все буквы в кривь да в кость. Зато у меня песни хорошо идут. Посмотрим, посмотрим, как ты сейчас запоешь. На словах-то все могут, а ты попробуй докажи, что готов бороться за свою мечту. Придумала. Буду устраивать ему всякие пакости, а он пусть докажет, что действительно хочет заниматься джазом. У тебя слуха нет, ты не подходишь. Следующий. Андрюх, слух – ничто. Ты никогда не сможешь повторить чужую мелодию. Ты поешь, как никто до тебя никогда не пел. Да в этом и есть настоящая одаренность. Люся, вот скажи, есть у тебя настоящая мечта? А у нашего Андрюхи есть. Он мечтает о джазе. А я в юности мечтала быть велогонщицей. А я мечтал быть воздухоплавателем, бороздить просторы нашей планеты, а еще мечтал быть моряком, бороздить океаны, а еще мечтал быть космонавтом, чтобы... Да, единственное, что тебе можно поручить, это поймать бабочку. Великий исследователь инопланетян и летающих тарелок. Да, это я. Люся! Люся, они везде. Ты посмотри на те галактики. Люсенька, а ты... Смотри, они же здесь. И потом, Люсенька, они перемещаются вот сюда. Люся, посмотри, они вот здесь. Люсенька. Люся. Миша, хватит тебе рассматривать эти звезды. Вставай. Сынок, что случилось? Меня в джаз не взяли. Как ты думаешь, какие они инопланетяне? Они похожи на крабов или на зеленых моллюсков? Да что ты можешь? Ты только лежишь на диване, как затонувший корабль. А джаз
Его душой понимать надо. Люся, ты моя полярная звезда. А ты мой южный крест. Андрюша, просыпайся. Ты кто? Как кто? Жена твоя. И что же, ты теперь не мечтаешь о джазе? Я мечтаю поесть суп. С чем он говоришь? С фрикадельками? Вот, иди и неси. Представляете, мне сейчас такое приснилось, будто мне 25 лет, у меня есть жена, и я стал как отец. Ну и дела. Все, хватит спать. Да будет джаз. Вот видишь, Кит, никакой силы воли у меня нет. Хочется и в футбол поиграть. Ну и в джаз тоже надо. Сынок! Сынок! Андрюха, что с тобой случилось? Я хочу в джаз. Без джаза я умру. Мой тебе совет, Андрюха, качай лучше мускулы. Спорт – дело благородное, ни о чем не думай, только качай, да качай. Давай. О! Андрюха! А как же джаз? Да, готов ли ты бороться за свою мечту, преодолевать трудности? А теперь я вижу, что готов ты. Сынок, я всегда в тебя верила. Маргарита Лукьяновна, а вы больше не будете говорить «мечта мечтой, а мир жесток»? Нет, не буду. Теперь я буду говорить так. Мир жесток, а за свою мечту надо бороться. Да. За свою мечту надо бороться. Привет, Андрюха! А я вот на юг съездил и море повидал. Сбылась моя мечта. Первый раз море почувствовал. Тетя Тетя Женя, Женя? ты чего опять из больницы сбежала? Сбежала. Андрюха, джаз – это не музыка, это состояние души. Hocus pocus, Alakazam, save us from that.